Прыгали, прыгали и нечаянно свалились в горшок со сметаной. И стали тонуть. А тонуть им, конечно, не хочется. Тогда они стали барахтаться, стали плавать. Но у этого глиняного горшка были очень высокие и скользкие стенки, и лягушкам оттуда никак не выбраться. Та лягушка, что была лентяйкой, поплавала немножко, побултыхалась и думает: «Все равно мне отсюда не вылезти. Что же я буду напрасно барахтаться? Только нервы даром трепать. Уж лучше я сразу утону». Подумала она так, перестала барахтаться и утонула. А вторая лягушка, та была не такая. Та думает: «Нет, братцы, утонуть я всегда успею. Это от меня не уйдет. А лучше я еще побарахтаюсь, еще поплаваю. Кто его знает, может быть, у меня что-нибудь и выйдет». Но только нет, ничего не выходит. Как ни плавай, далеко не уплывешь. Горшок узенький, стенки скользкие. Не вылезти лягушке из сметаны. Но все-таки она не сдается, не унывает, ничего думает: «Пока силы есть, буду барахтаться. Я ведь еще живая, значит, надо жить. А там что будет?» И вот из последних сил борется наша храбрая лягушка со своей лягушачьей смертью. Уж вот она и сознание стала терять. Уж вот захлебнулась. Уж вот ее ко дну тянет. А она и тут не сдается. Знай себе, лапками работает. Дрыгает лапками и думает: «Нет, не сдамся. Шалишь, лягушачья смерть!» И вдруг... Что такое? Вдруг чувствует наша лягушка, что под ногами у нее уже не сметана, а что-то твердое, что-то такое крепкое, надежное, вроде земли. Удивилась лягушка. Посмотрела и видит: никакой сметаны в горшке уже нет, а стоит она на комке масла. «Что такое?» — думает лягушка. «Откуда здесь взялось масло?» Удивилась она, а потом догадалась. Ведь это она сама лапками своими из жидкой сметаны твердое масло сбила. «Ну вот», — думает лягушка, — «значит, я хорошо сделала, что сразу не утонула». Подумала она так, выпрыгнула из горшка, отдохнула и поскакала к себе домой, в лес. А вторая лягушка осталась лежать в горшке. И никогда уж она, голубушка, больше не видела белого света, и никогда не прыгала, и никогда не квакала. Ну что ж, если говорить правду, так сама ты, лягушка, и виновата. Не падай духом, не умирай раньше смерти.